Привет всем! Добро пожаловать на мою самостройку. До наступления Нового года планировал снять ролик про дымоход камина. Материал снял, но смонтировать физически не успел. Поэтому, друзья, всех с наступившим Новым годом, Рождеством, всех благ и всего хорошего в этом новом 2021 году. Ну что ж, отдохнули, погуляли, едем дальше. В прошлый раз я нашел самый подходящий путь прохождения дымохода через перекрытие чердака и стропильную систему крыши, так чтобы труба дымохода не пересекалась с балками перекрытия и со стропильной системой, тем самым определив точное место расположения каминной топки в комнате. После просверлил отверстие под трубу дымохода в перекрытии между первым и вторым этажом, поставил каминную топку на свое место и определился с размерами основания. Залил армированную плиту, поставил топку на временный подиум. Сегодня мы с вами соберем дымоход и сделаем первую пробную протопку камина. Дымоход будет модульный, нержавеющая сталь. От топки дымохода пойдет труба диаметром 200 мм, толщиной 1 мм. Дальше пойдет сэндвич труба. Толщина уже полмиллиметра, внутренний диаметр 200 мм, наружный 300. Самым первым делом нам нужно удалить вот эти вот наклейки, которые присутствуют абсолютно на всех деталях дымохода и по несколько штук. А удалять наклейки — то еще удовольствие, скажу я вам. Есть, трубы подготовили. Какие существуют основные аспекты сборки дымохода? Изначально, имея уже расположение каминной топки, мы промеряем дымоход для того, чтобы вычислить нужное количество модулей, которые нам нужно купить. Промеряя, мы заодно смотрим, в какие места попадают стыки модулей между собой. Стыки не должны попадать в перекрытие этажей. Если это случилось, то покупаем дополнительно полметровый отрезок трубы. И ниже стыка, который попал в перекрытие, мы его устанавливаем и таким образом на полметра его смещаем. Второе, это, наверное, самое главное в сборке дымохода. При стыковке модулей между собой нам нужно делать так, чтобы это было по конденсату, что называется, а не по дыму. По конденсату это когда последующая труба вставляется в предыдущую. Вот таким вот образом. Все просто, главное не перепутать. Наоборот, соответственно, это уже получается по дыму. Почему именно так? Во время эксплуатации, при перемене температур, и тому подобное, внутри трубы по-любому будет образовываться конденсат. Стекая, вот в этом месте, если последующая труба заправлена внутрь, конденсат будет беспрепятственно протекать ниже. Здесь он уже испаряется. Если же будет наоборот, получится вот как сейчас снаружи, вот такой вот бортик. И при некачественном соединении, если это все где-то получится не герметично, то вода обязательно найдет это место, попадет внутрь, намочит утеплитель. Утеплитель, в свою очередь, постепенно будет терять свои свойства. И также вода негативно будет влиять на долговечность соединения модулей между собой. Еще один момент, с которым я столкнулся во время покупки модулей и всех остальных частей дымохода, это то, что все эти части от самого начала и до самого верха должны быть одного производителя. Если мы где-то купим модуль одного производителя, а в другом месте, может быть, там подешевле купим модуль другого производителя, то 99%, что они между собой не состыкуются. У каждого производителя, так сказать, фирменный стык модулей между собой, поэтому производитель должен быть один. И последний важный момент перед началом сборки касается вот этой стартовой части дымохода. Начиная вот с этого места, стык с каминной топкой, и на метр вверх нужно ставить трубу толщиной стенки 1 мм и без утеплителя. Дело в том, что во время эксплуатации каминной топки здесь будут самые высокие температуры. И если мы поставим модуль с утеплителем, то от этих высоких температур утеплитель будет попросту перегреваться. А соответственно постепенно опять же терять свои свойства. Также это будет негативно влиять на долговечность работы всего модуля. На каминной топке выход по трубу дымохода диаметром 200 мм. На трубах соединение внутреннее и наружное. Чтобы мне все последующие соединения сделать по конденсату, я сначала ставлю вот такой адаптер. Далее идет уже метровый модуль без сэндвича с толщиной стенки 1 мм. Соединение модулей осуществляется на термостойкий
герметик. Жаропрочностью минимум 1000 градусов. Герметик наношу на внутреннюю часть соединения. Оба. И картонкой распределяю по всей поверхности соединения, чтобы во время стыка двух труб его не срезало. Равномерно его вот так вот размазываю. Готово. Ну, по идее это будет выглядеть вот так, да? Предыдущая труба, внизу идущая, снутри соединения намазываю герметик, распределяю его по всей окружности и вставляю следующую трубу. Вот так. И сверху еще идет соединительный хомут. Хомут имеет два бортика. Один бортик должен попадать вот на эту впадину, второй бортик на вот этот вот стык. Вот так вот. Все стыки соединяю в одном месте, сварочный шов и соединение хомута, чтобы все, что некрасиво, было с одной стороны. Все, закручиваю хомут. А точнее сказать, затягиваю. Все, соединение готово. Внутри герметик равномерно выступил по всей окружности. Опа! В этом месте соединение с каменной топкой я пока на герметик не сажаю и не ставлю хомут. Топку мне еще предстоит убрать и поставить на место, поэтому здесь пока на сухую. Ну вот она, метровый отрезок трубы без сэндвича, толщиной стенки 1 мм. В случае, когда деревянное перекрытие, дальше идет уже переходник на сэндвич. И пошла сэндвич-труба через перекрытие. Я в своем случае поставлю еще один метровой трубы без сэндвича, а потом уже пойдет переходник там вот выше перекрытия. Почему так сделаю? Ну, во-первых, для экономии модуль сэндвич трубы стоит подороже, чем без него. Просверлить отверстие 200 мм будет стоить дешевле, чем отверстие 300 мм. Ну и вообще для целостности плиты перекрытия, чем меньше отверстие, тем лучше. Все, здесь закончил. Дальше продолжаю работать на втором этаже. Собираю сейчас все модули, все соединения, переношу туда и там продолжаем работать. But I want to get you to try being creative on canvas. Just to take your time and sit down, have nothing in mind when you start. Just have a good feeling and be happy and in love with life and the world, and sit down and begin playing. And if you feel good about yourself and the world, it'll show in your painting, and all these little things will happen.
собрал дымоход. На данный момент каминная топка стоит без портала. Дымоход тоже без прохода через перекрытие второго этажа и через крышу. Как бы все это сейчас собрал на черновую. Какое-то время потопим камин, потестируем, погоняем, понаблюдаем за дымоходом, за топкой, посмотрим, как это все будет работать. От каминной топки для сборки дымохода по конденсату первым пошел адаптер, потом два отрезка трубы длиной метр с толщиной стенки 1 мм без утеплителя. Дымоход у меня длиной 8 с лишним метров. Толщина внутренней трубы диаметр 200 мм, наружный 300. Довольно тяжелая конструкция. Обязательно нужны крепления к стене. На первом этаже сделал я одно крепление для трубы диаметром 200 мм. Вон оно под потолком. Это крепление для внутренних работ, есть еще для наружных. Это как в случае, когда дымоход идет по фасаду здания. Там оно гораздо серьезнее, вот внутренние попроще. Вот так оно выглядит. Расстояние от стены, захват трубы регулируется вот в этих местах шпилькой, с одной и с другой стороны. Пошла труба через перекрытие. В этом месте, ну я как думаю, довольно близко проходят электропровода, кабели. Здесь где-то 10-12 сантиметров. Ну, как я и говорил, на черновую собрали, сейчас мы будем протапливать и наблюдать, будут ли они здесь нагреваться. Если понадобится, перекину их вот в это место подальше. На втором этаже труба выходит из перекрытия, переходит сэндвич, и вот так это на данный момент все выглядит. В месте перехода дымохода на сэндвич-трубу ставится так называемый стартовый модуль. Дальнейшая толщина внутренней трубы, толщина стенки выбирается уже в зависимости от типа мощности, ну и интенсивности использования отопительного прибора. Вот эти трубы внутренние, они есть толщиной стенки 0,5, 0,8 и 1 мм. В моем случае камин будет использоваться, точнее он не будет использоваться как отопительный прибор. В доме будет газовое отопление. Мы его будем затапливать несколько раз в году. Ну, естественно, на новогодние праздники, ну и зимой по настроению. Поэтому для своего дымохода выбрал толщину стенки следующую. Здесь вот на отрезке, где самые высокие температуры, начиная от топки и длиною 3 метра, внутреннюю трубу я поставил со стенкой 1 мм. Вот этот вот стартовый переходник с толщиной 1 мм и еще один модуль сэндвич трубы с толщиной тоже 1 мм. Дальше пошла труба 0,5 внутренняя. Наружная у сэндвича тоже вся 0,5. В других случаях то, что я перечислил, и руководствуясь паспортом отопительного прибора, ставится внутренняя труба с толщиной стенки 0,8 мм, а может быть и 1 мм на всю длину дымохода. На втором этаже поставил еще одно крепление дымохода к стене. И вот здесь в этом месте, в проходе через уже чердачное перекрытие, есть интересное место, за которым тоже вот в процессе пробных протопок мы понаблюдаем. Вот здесь дымоход довольно близко проходит рядом с деревянным маурлатом. Там утеплителя 5 сантиметров, ну и здесь где-то 4. То есть 8-10 сантиметров всего от внутренней трубы до маурлата деревянного. Это не есть хорошо, но, как я говорил, сейчас я буду делать пробные протопки, буду ходить наблюдать. Для собственного интереса, ну и вообще для общего понимания, да, работы дымохода. Интересно мне это посмотреть, насколько негативно будет, да, влиять дымоход вот на это место. Будет, может быть, просто нагревать, или, может быть, сильно будет нагревать, там, то есть уже, да, чернеть это будет. Буду наблюдать. Ну, а вообще, когда я буду закрывать, да, перекрытие второго этажа и делать проходку для дымохода, вот это вот два куска маурлата нужно будет полностью отрезать и вот так вот сделать проходку. Удаление вот этих двух кусков маурлата здесь стык как раз никаким образом не повлияет, то есть балки, да, они закреплены, все нормально. Единственное, вот здесь есть крепление маурлата, но его нужно будет вот здесь подрежу перенести вот такими же уголками к кормопоясу. Ну и, собственно, все, проблема будет решена. Вот таким образом нужно будет сделать проходку. Дальше пошел дымоход через кровлю, разрезал пленку, пришлось подрезать две доски обрешетки. Ну и по диаметру дымохода вырезал электролобзиком отверстие. Вот здесь заканчивался модуль, ставил уровень, делал отметки по кругу. После вырезал шаблон из картона и аккуратненько на 2 сантиметра больше диаметром вырезал вот такое вот отверстие. Здесь тоже, опять же, все на черновую, то есть нужно будет делать после проходку и как-то вот таким образом,
чтобы конденсат, который сверху будет стекать, вот это дело все обходил, здесь не скапливался. Хорошо так на крыше ветерочек обдувает. Ну вот, смотрите, друзья, что здесь получилось. Переход через кровлю и вот такое вот окончание. Дымоход на 50 сантиметров должен вылетать выше уровня конька. У меня она где-то на 20-30 сантиметров больше, потому как вы помните, да, еще где-то на 20-25 сантиметров я его буду опускать потом на топку. Ну, что здесь получается? Здесь вот идет сэндвич труба, потом
устанавливается переходник. Это уже финиш сэндвич. То же самое, что старт сэндвич вот там внизу был, то же самое, только наоборот. Но главное, кстати, их не перепутать, поэтому, потому что по конденсату уже не пойдет труба, если вот этот вот поставить туда вниз. Переходник, ну и все, и оголовок. Вот такой вот. Здесь мастер флеш, друзья. Установил я его, повезло мне с погодой. Я сначала не планировал, потому что когда я устанавливал трубу, прям было обледенение на крыше. Ну, вы видели видео, да, здесь снежок, и он такой потаявший был, было очень страшновато, честно говоря. Вот, не планировал, но вот плюсовая наступила температура, подсохла, поставил я его. Мастер флеш устанавливается на герметик и прикручивается, да, кровельными саморезами. У него вот в этом месте по контуру, вот, да, где у меня саморезы прикручены, идет внутри пластина, поэтому, да, вот хорошо притягивается с кровельными саморезами. С герметиком мне не повезло. Ну, вы видели, выскочил у меня из пистолета, упал вниз, и у него надломился носик. Поэтому пришлось, да, таким вот толстым слоем наносить, а потом это все размазывать. Плюс к этому еще заказывал я мастер флеш под цвет кровли, черный, ну, вы видите, да. Ну и заказывал в интернет-магазине, у них же заказал герметик. А герметик, кстати, кровельный специально должен быть. Ну, как бы думал, по умолчанию заказываю черный мастер флеш, ну и черный мне герметик пришлют. Нет, не угадал, друзья, прислали, как вы видите, серый. Ну, нормально, ничего, здесь как бы наверху не видно. Ну, конечно, блин, было бы черный, было бы круче. Ну, вот так вот получилось. В этом месте, по идее, тоже нужно снутри пройти герметиком, но опять же у меня носик отломился, тонким слоем туда не залезешь. Ну и трубу-то я буду опускать, поэтому герметик здесь пока не делаю. Уже это все после. Ну, если он, конечно, понадобится. В общем-то, прям натянуто она. Сейчас я ниже спущусь немножко. Ой, не навернуться бы. Прям натяжка здесь вот хорошая. Так что, в принципе, может быть, герметик и не нужен. Но это нужно понаблюдать. В жаркую погоду постоит все это, да, на солнышке погреется, туда-сюда, может быть, и понадобится. Да, и, может быть, деформации какие-то пойдут, и нужно будет вот так вот, да, отводить и герметик туда запустить. Кстати, вы обратили внимание, да, что вот дымоход в этом месте у меня вот под цвет кровли, черный. Помните, я в начале видео говорил, что вот столкнулся с тем, что все части дымохода должны быть одного производителя. Ну вот я пытался вот это вот два модуля и вот это окончание купить в другом месте нашего цвета, крашеное, но не получилось, потому что нужен один производитель. Поступил, как оказалось, можно поступить гораздо проще, легче и дешевле. Просто нашел хорошую термостойкую краску, которая очень хорошо прилипает к гладкой поверхности, обезжирил все это дело и с баллончика сам покрасил на 2 слоя. Ну и все. Вот такой вот результат. Все шикарно получилось. Когда я его, правда, то через кровлю, ну, вытаскивал, устанавливал, кое-где поцарапал, ну, остатками краски, ну, я думаю, нужно это сделать уже в плюсовую температуру, ну, можно будет потом подшикать. Вот, когда я уже дымоход опущу на топку, ну, залезу сюда, подкрашу краской и вон там герметиком пройду. То есть здесь еще вот кое-какие мелочи у нас еще осталось сделать. Ну, вот такой вид, друзья. Очень здесь холодно, очень дует, так что задерживаться не будем. Сейчас на козырек залезем, еще посмотрим в округе. Я-то вот не на козырек, на конек. На коньке я еще не был. Ну и самое главное, как бы, да, событие 2020 года должно было произойти. Но я его поставил, успел в 2020 году, просто видео только сейчас сделал. Поставил, да, ну, наконец-то колпак на не дымоход, а вентиляционной шахты. Тот-то с самого начала стоит, а этот бедолага не залез. Каменщики постарались. Ну вот, водрузил я его торжественно. Так, ну давайте наверх поднимемся. Ну вот мы на коньке моей крыши. В первый раз я здесь, металл собирал не я, поэтому еще не бывал. Ну вот хоть это, посидеть на коньке. Может быть, последний раз, может быть, мне больше не понадобится сюда залазить. Вроде бы я здесь все сделал. Вот так это все выглядит. Ну и мой райончик.
как говорил Шрек, райончик так себе. Но все равно потихоньку, постепенно появляются новые дома. Вот, кстати, вот смотрите, вон там, вон двухэтажный дом новый построен абсолютно. Вот он. Ну, сосед, само собой, красавчик в этом году сделал крышу. Я уже запереживал, думал, ну все, забросил стройку. Весь сезон он не появлялся. Вот, вот в той стороне, где вон там строит каркасник, не знаю, видно, нет. Погода очень пасмурная сегодня. Ну, соседи, параллельно с ними строимся. В этом году они собирались отштукатурить, но потратились на газ. Сейчас у них в стадии проекта. У меня, кстати, то же самое. Газ в стадии проекта, весной, наверное, уже заведу. Что еще? Вон там, вот, сейчас, вот, каркасно-щитовой дом подняли. Но его быстро, это было прошлый год или позапрошлый, за месяц буквально его собрали. Ну, там живут люди, газ провели, свет вечером горит. Так, с этой стороны, смотрите, вот одноэтажный дом, крыша серая, как у меня. И рядом вон там еще двухэтажный с коричневой крышей, тоже новый из газоблока. Ну, облезлую крышу вы видели, вот эту, не повезло людям с металлом. От солнца облазит, потому как здесь солнечная южная сторона. Это скат облез, другой целый. Ну и вроде бы все. Потихоньку обрастает новыми домами мой райончик. В той стороне город Волжский, в той стороне Волгоград. Вокруг, с той стороны, со стороны Волжского канал, с той стороны канал, там Ахтуба, Волга. Каналы от ГЭС. Мы находимся в районе ГЭС. Из-за этих каналов один канал сброс шлюза, второй канал шлюз. И из-за этого образовался вот этот остров самый зеленый. Вот в той стороне, где вот опора ЛЭП, ну вот когда я крышу собирал в ясные дни, видно нашу главную достопримечательность Волгоградской области, Родина Мать. Ну, сейчас ее, конечно, не видать. Вот, ну, жаль, можно было показать. Ну, хотя вот, кстати, из окна вот спальни второго этажа ее тоже у меня видно в ясную погоду. Ну и все, собственно, друзья. Все достопримечательности, основных две, Родина Мать и мой дом. Ну и все, больше ничего интересного. Так, ну, на крыше все, закончили, больше здесь сделать нечего. В этом видео планировал еще сделать первую протопку камина, но перенесу на следующее. Я думаю, это уже достаточно длинное. Вообще в этом году планирую сделать, попробую делать ролики покороче. Я знаю, многие из вас любят длинные ролики мои смотреть, но статистика показывает то, что в среднем вы смотрите половину одного ролика, да, ровно половину. Поэтому попробую сделать минут по 20 максимум ролики в этом году, но и в то же время попробую выпускать их почаще. Вот, поэтому на сегодня все, друзья. Обязательно на моей самостройке скоро увидимся. Ну а пока, всем пока.